Հիշապատրասը Սերգեյ Լարանյան 65 տարեդարձը ունենին, հավոր կես տարի ինքնաբերել ես էդիչի։ Մտարապես սանկցիանում է դա շատ ուրույն երևույթ է մեր երաշխության մեջ։ Ես կարծում եմ իր երաշխությունը դեռ մեծ կարիք ունի ուսումնասիրության, այդ ամեն ինչը կլինի անպայման խորային ուսումնասիրության, որտեղ իր մտածելակերպն իսկապես շատ հետաքրքիր է։ Ես կուզեմ մի քանի խոսք ասել Ռուբեն Սարգսյան անձնավորության մասին, որտեղ իհարկե առաջին հերթին երաշխությունը, բայց ոչ միայն երաշխությունով էլ սահմանափակվում Ռուբենը։ Ռուբենը ուներ շատ մեծ հետաքրքրություն դեպի տեխնիկա։ Եվ ամենաառաջիններից կամ ամենաառաջինը ինքը տիրապետեց կոմպյուտերային, ուրեմն նոտաներ հավաքելու շնորհքին։ Եվ մեր համաժողովը այսքան տարիների ընթացքում մոտ 30 նոտաներ հրատարակեց, և հիմնական մասը դա Ռուբենի ձեռքով հավաքած նոտաներ։ Բացի դրանից, բոլորս գիտենք ինչպիսի սեր ուներ նա դեպի տարբեր մոլորակները, հեռադիտակով նայում էր և շփվում էր տիեզերքի հետ։ Նույն ինչպես հեծանիվ քշող բոլորս գիտենք, որ նա հիկարբերություն բոլորը չես իրող ոչ ավտոյով, այլ մանգալ ոչ ոտքով, այլ հեծանիվով։ Իսկ ամենակարևոր իր հետարկանության դա փիլիսոփայության մեջ է։ Ինքը իսկապես փիլիսոփա կողմից, բայց ի տարբերություն ընդհանրապես փիլիսոփաներից, որոնք կյանքին նայում են իրենց տարբեր հայացքով, եթե այսպես կոպիտ ասեմ, ոնց որ հեռադիտակը շուտ տաս և նայում ես ամեն ինչ արդեն ավելի մանր, ավելի հեռու, Ռուբենը չէր մանրացնում այդ ամեն ինչ ընդհակառակ, ամեն ինչ ընդունում են սրտին։ Եվ դրա ապացույցներ իր վերջին տարիների ստեղծագործությունների անվանումները, որոնք ունեն բավականին դիտրակի ընդարձություն։ Ինչ ասեմ, Ռուբեն Սարգսյանի մարդ երևույթը, կոմպոզիտոր երևույթը իսկապես երբեք ուսումնասիրվի, բնականաբար մեր հայկական երաժշտական համաժողովում նա հիմնադիրներից մեկն է եղել և միշտ կլինի մեզ հետ։ Ես շատ ուրախ եմ այսօր այսքան մեծ բազմություն տեսնել այստեղ, որտեղ սա ապացուցում է, որ Ռուբենը իսկապես այնպեսի հետքեր թողել, որը չի կարող անտարբեր թողել բազմություն։ Ուզում եմ հիշելով Ռուբենին, ինչ ասեմ, այստեղ է Լիրին Լիանի դրնան, որը շատ մեծ դեր ունի, ունեցել է և ավելի մեծ դեր պետք է ունենալ ընկերի գործերի տարածման մեջ, չհրատարակությունների մեջ, որտեղ պրակտիկան մեջ ցույց է տալի, որ շատ կարևոր նշանակություն ունի երկրորդների մասնակցություն։ Այսօր ունենք մի հատ համեր, որի մեջ կհնչեն և նոր չեմ կարող ասել, բայց պրեմիերան էր, որոնք չեն հնչել մինչ այսօր, կհնչեն նաև արդեն մեզ բոլորիս ծանոց ստեղծագործությունները։ Ես ուզում եմ հրավիրել Բերդ Մարգարի Դրուկյանին, որը կներկայացնի գործերը, կպահպանի և կվարի մեր համար։ Ռուբեն Սարգսյան принадлежит к одному из самых ярких представителей армянской композиторской школы. Это был настоящий интеллектуал, глубоко образованный человек, и сфера его восприятий была очень широка. Он был очень верен идеалам своего учителя Лазаря Сарьяна, а через него высоким заветам Дмитрия Шостаковича, который был учителем Лазаря Сарьяна. Как-то, размышляя о нем, я вывела такую линию, и с его, конечно, разрешения. Какие композиторы ему были наиболее близки, и какие композиторы для него представлялись какими-то центрами, вокруг которых он размышлял, вокруг творчества которых он, традиции которых, которые он разрабатывал в жизни. Это Бетховен, Барток, Малер, Стравинский и Шостакович. И вот эта удивительная такая интеллектуальная линия музыки 19 и 20 века создала в нашей армянской музыке вот этот потрясающий совершенно сплав глубокого национального такого музыкального мышления и одновременно мирового музыкального, опять же, я подчеркну, это интеллектуализма.
При том, что он был действительно интеллектуальным музыкантом, выше всего он ценил связь со слушателем. Это был один из его самых главных идеалов и, может быть, самых главных целей. Очень интересно проявилось это тогда, когда он получил государственную премию. Но до этого я скажу просто назову несколько произведений, которые наша музыкальная армянская ассамблея выдвинула на присуждение ему государственной премии Армении. Эти сочинения были, я сейчас их прочту, потому что это было несколько сочинений, и они сложились для нас в своеобразный цикл, может быть, и для всех, которые слышали их, потому что они в 2005-2006 году звучали. И я их назвала так, о времени и о себе, потому что его исповедь его души, это было прежде всего, это была главная линия его творчества. Эти произведения, все, что осталось, 2005 год, исповедь пережившего Дерсо к 90-й годовщине геноцида армян, на круге своя, 2006 год, место для призрака, 2006 год. Вот они были представлены государственной премии, и в 2007 году Рубен Саркисян получил эту премию. Он был счастлив, конечно, что государство оценило его, что его талант, его старания, но удивительным образом через несколько дней он пришел совершенно в таком радостном состоянии и сообщил нам о том, что к нему пришел слесарь, который работал у него там за неделю или две недели до этого, пришел с поздравлениями и с радостью, что он получил государственную премию. Потом, значит, через несколько дней он звонил в газоуправление, потому что там нужно было провести газовые трубы в его квартиру. И когда он назвал свое имя, там был невероятный восторг, они начали ему поздравлять. Начали, в общем, говорить, что пожелали его видеть, сами приехали, все сделали, еще поблагодарили. И эта связь с народом, который был далек от академической музыки, для него было потрясением и самой большой радостью. Вот этот момент очень важный был в его жизни. Мы помним его вот в эти дни. Он воспрял духом, несмотря на свои трудности, свои болезни, которые его допекали. Но он буквально, вот это было новое какое-то дыхание, это было второе дыхание его творчества. И он писал, его главные его сочинения – это три симфонии, написанные давно, значит, четыре концерта для скрипки с оркестром, четыре концерта для виолончели с оркестром. У него несколько камерных симфоний, называются две из них концерт симфония. У него очень много произведений для фортепиано. И во всех этих произведениях издавна уже звучала какая-то нота воспоминаний. Тогда это можно было назвать, там, эту ноту, как было принято, воспоминания о будущем. Но прошло время, и вот в эти 20-е годы, вот это его глубокая такая задумчивость над жизнью, над миром, глубокая сопричастность всем событиям, потому что он очень был образован и политически, и социально образован, и он ко всему относился совершенно очень конкретно, четко, по всем поводам он имел свое мнение. Вот такому человеку очень трудно писать музыку, то есть музыку, которая отвлекает от всего этого, которая уходит в какие-то прекрасные сферы. Но удивительным образом он умел сочетать вот эту честность и романтизм. Можно назвать его последним романтиком, или во всяком случае одним из последних романтиков 21 века. Хотя я уверена, что есть такие романтики, только мы их не слышим. Так же, как очень многие слушатели не слышали Рубена Саркисяна и не услышали бы, если бы в свое время, в 95 году, несколько человек, композиторы, и я тоже в том числе, не создали бы армянскую музыкальную ассамблею, которая сделала все возможное для того, чтобы звучали произведения наших лучших композиторов вот этого замечательного поколения. Я еще хочу сказать, что Рубен Саркисян очень любил своих учеников студентов. И они его очень сильно любили.
всегда светился, когда говорил о них. Я не знаю этих молодых людей, но у меня такое чувство, я буквально глубоко убеждена, что он оставил очень глубокий след в их душах, главное. И потом он был чрезвычайно профессиональным и очень ответственным человеком. И выше всего он ценил профессионализм и вдохновение. Этот человек был принципом. И я сейчас прочту то, как он сформулировал как-то свои принципы, какие они. Thank you.
Ерланд Яркаян.
ոչ դրամաբանական կամ խորտ թվացող երաշտական ձայների համաձուլումը, այսպիսի խնդիրներ է երանգում այդ տարիներին։ Եվ մինչև իր կյանքի վերջը մնաց Վերին Աստիճանի հավատարիմ իր առաքելությանը, հավատարիմ իր ունեցած տեղագիտական համաձուլումների և պատկերացումների, և աշխատեց մեղվի նման գիշեր ծերին, շատ աշխատասեր ընկերենիքը, և նորից եմ ուզում ապետ գյորինակ դարաներ երիտասարդների համար, երբյան մեր կյանքում երկրորդական կամ երկրորդական բաները գալիս նվաճում են առաջնակարգի հիմնականի տեղը, զբաղեցնելով թե մարդու ժամանակը, թե մարդու գիրքը, թե մարդու ոգին, միշտեր իրականում դրանք աղանչոտիկ բաներ են, որոնց վրա չկարելի, այդքան ոչ ուժ, ոչ դրամատություն, ոչ ժամանակ առաջելուց ուժ բանեցներ։ Ինքը այդ բաները լավ է հասկանում, երբ կյանքի նաև ավելի սովայաբար շատ բաների վրա այսպես աչք գործելով և, ես ասում եմ, գնային մնայությունից տարբերել։ Ռուբիկի ստեղծագործությունները ինձ թվում է, որ քանի գնան այնքան ավելի ծանոթ կդառնան մեր հասարակությանը։ Մեր ժամանակները շատ նպաստավոր ժամանակներ չեն, որ ես դեմ մեկիս համար, որ կարող են ամբողջական ուներ մարդում հարատաշխատան ամբողջովին, թե կոչ իր ժամանակակիցներին վկադարձնել։ Բայց ասյակ կոմպոզիտորներից Ռուբիկը Բորիս Ֆելդաբարությունները անպայման չէ իր ժամանակի համար, իր ժամանակից դուրս, նաև իր ժամանակից հետո կգրավի մարդկանց ուշադրությունը, բաժանանային մարդիկով իսկական գնահատականին, և ուստում եմ, որ դա կլինի իր ապրած շատ բարդ, կարող ասել, մեզ համար է բոլորիս համար բարդ ժամանակները, բարդ, բայց նաև շատ բովանդակածից երզվեցում կյանքի։ Ես կհնային մեկ անգամ ևս, որ մենք ինչպես ոգի կոչելով իրեն նաև մեր ընդհանուրի սերը և մախնվածությունը իր արվեստի շուրջ գործեր կատարելուց։ Շնորհակալ եմ։ Опять найти свой дружеский какой-то круг,
и найти единомышленников в других сферах. Это были одни из самых первых людей, с которыми я с 78 года очень подружилась. Мы практически встречались, ну, если не каждый день, то через день. Мы слушали вместе музыку, нам обсуждали, мы спорили, мы... у нас проходили своего рода такие музыкально-творческие вечера, и мы... Это, знаете, вот сейчас очень многие студенты проходят, как это проходило во время бабочной кучки или того, или другого. На самом деле, в наше время тоже музыкальная общественность, наша собиралась, и мы слушали, обсуждали, спорили, и тогда мы поняли, что мы настоящие единомышленники. Я не могу говорить о нем в прошлом лице, потому что его музыка дает нам возможность все время быть его душой и разговаривать с ним, и через эти звуки слышать даже его голос с его потрясающим необыкновенным юмором. Потому что как-то он меня попросил сыграть его на своем, одном из своих творческих вечеров. И после того, как мы как-то пришли к единому пониманию его музыки, я стала неоднократно проводить его цикл в своем классе. Thank you.
Мне лично далась эта утрата. Вот мы сейчас слушаем
мне в голову пришла мысль, я попробую процитировать не очень точно, фрагмент из романа Томаса Мана «Доктор Фаустус». Да. Вложил эти слова Томас Ман в уста гипотетического композитора Адриана Леверкюна, который говорил, что может быть самое сокровенное желание музыки быть невидимой, неслышимой, неосязаемой, а находиться за пределами добра и зла, в сфере совершенно абсолютно духовной, но прикованная к миру чувства, она вынуждена быть волшебной обольстительницей. Вот это тот самый случай, когда за звуками есть какое-то музыкальное междустрочие. Это чувствовалось даже и в стихах, которые мы сейчас слышали в начале. И у поэтов есть междустрочие, и в музыке Рубена Саркисяна тоже есть междустрочие, в которых выражена самая суть того, о чем он хотел сказать. И это не выражаемое в словах, это можно только ощутить. Это передается в виде какой-то абсолютно невыражаемой словами эмоций и чувств. Я полагаю так, что это наша форма бессмертия. Создатель делегировал избранным возможность создавать собственный мир. И в этом мире человек жив, и он остается в нем. Потому что когда он уходит физически из этого мира, остается та квинтэссенция его духовности, которая заключена в его произведении. Это был удивительный человек, с которым можно было говорить о музыке, об эстетике, о поэзии, об азонах Хиггса, которые сейчас физики называют частицей Бога, о математике, о том, что вообще является сферой интереса любого интеллектуального человека, но не просто человека, который нагружен какими-то знаниями, обладает какими-то знаниями, тем комплексом интеллектуализма, который идет непосредственно к духовности. Я, наверное, мог бы сказать очень много, не хочу занимать очень много внимания, но вот лично мне его очень не хватает, я думаю, мне не хватает общения с ним. И я счастлив, что сегодня имею возможность слушать его. Спасибо. Thank you.
Исполняет Джульетта Вагнер.
писали очень много написано, и интересно было творчество, буквально с первых же исполнений его сочинений. Оно очень интересно писала Марина Берко, большие очереди, Светлана Саркисян, Анна Решатян, серьезные исследования, вопрос периода этого музея. Писала я и многие другие. Я думаю, что он представляет большой интерес для нашего родоканского музыкознания. Анна Решатян, доктор Сухаревский. Дорогие друзья, как сказала Карина Оганян, о Рубене действительно очень трудно говорить в прошедшем времени. У меня, во всяком случае, это не укладывается в голове. Только что мы прослушали очень интересное произведение, на мой взгляд. Да, произведения два. И сонату для флейты и фортепиано, и вот конец легенды. Смерть легенды, извиняюсь, для фортепиано. В особенности во втором произведении я для себя отметила очень интересный как бы новый виток в творчестве Рубена. Осмысление, обращение к национальным истокам, к армянскому мелосу народному. И вот здесь можно было услышать творческие, очень интересно притворенные интонации, которые восходят к Николаю Тиграняну, к Армену Тиграняну, к Комитасу, фортепианным танцам Комитаса. На мой взгляд, это очень значительное произведение. И вот хочу также напомнить, что Рубен был прекрасным пианистом. И вот его ощущение инструмента, клавиатуры, прекрасное вот это чувство фактуры фортепианной, ощущается и в этом его произведении. Я хочу вспомнить наши студенческие годы, это уже 70-75 годы, когда мы очень много общались, много беседовали, слушали музыки, обсуждали, спорили иногда. И вот первые шаги Рубена, как композитора, уже как бы состоявшегося, да, набиравшего силу творческую, проявились в таких сочинениях, как его дипломная работа «Концерт для оркестра». Я помню, что поскольку мне было поручено написать об этом концерте статью в газете «Авангард», молодежной газете, я ходила на репетиции в радио, на радио, дирижировал Рафаэль Мангасарян, и очень интересно было следить вот за работой репетиционной. По-моему, это произведение и сегодня прозвучало бы очень интересно, потому что в нем была какая-то своя энергетика. И вот Рубен, как композитор, он был даже как ребенок, в нем вот эта непосредственность ощущалась во всем. Абсолютно в нем не было какого-то авторского самолюбия и так далее. Ну, естественно, это произведение писалось в классе Лазаря Манферосовича Саряна, и его советы, безусловно, сыграли большую роль в окончательном, так сказать, облике этого сочинения. Но я помню, что он, как ребенок, радовался тому, что Тигран Мансурян, прослушав это сочинение, посоветовал начать его с трех ударов литавр. И вот эти... И вот этот штрих действительно как будто бы собрал и послужил очень таким верным, точно найденным предиктом, да, ко всему произведению. Я хочу вспомнить его вокализм для сопрано и инструментального ансамбля, который исполняла Аракс Мансурян, и которые были с большим успехом, очень хорошо были приняты в Ленинграде на фестивале,
Всесоюзном фестивале молодых композиторов. И именно там, в это время, Рубен встретил Ирину Золотову, которая стала верной спутницей его жизни, единомышленницей. Он ее очень ценил, как музыканта, человека, музыковеда. И мне кажется, он видел в ней другиню. Так называл свою жену Елену Ивановну Рерих, Николай Рерих, другиня. То есть это совершенно особый какой-то оттенок, который вот выражает отношение мужчины к своей жене, спутнице жизни. Хочется вот вспомнить прекрасные вокальные циклы Рубена Саргсяна, особенно цикл из древнеегипетской поэзии. Жаль, что эти циклы не звучат сейчас, но я надеюсь, что они со временем займут свое достойное место. Очень интересный вокально-инструментальный цикл «Любовь Маяковского», который был задуман как своеобразный инструментальный театр с элементами инсценировки. Его фортепианные сонаты, инструментальные концерты и очень-очень многое другое. Мне бы хотелось, чтобы произведения Рубена Саргсяна чаще звучали в наших концертных залах. И хочется вспомнить также, что тем не менее, вот за все годы его творческой деятельности наши лучшие исполнители с большим вниманием относились к его творчеству. Здесь можно вспомнить и Светлану Нагасартян, и Рубена Ароняна, и Завена Вартаняна, который был одним из первых исполнителей его ряда сочинений камерно-инструментальных, Медею Абрамян, Коринео Ганян, которая сегодня выступила только, и многих других. Вот все-таки очень грустно, что Рубена нет с нами. Мне лично очень не хватает его и именно вот чисто человеческого общения, потому что на протяжении многих лет у нас занятия проходили в один и тот же день, в тот же час. И я знала, что если велосипед уже припаркован в консерватории, значит, он уже там. Мы встречались, беседовали, делились всякими новостями или творческими какими-то задумками. Действительно, очень не хватает вот этого общения. А из произведений, которые мы много обсуждали вот, в студенческие годы, я хочу вспомнить, какие произведения любил Рубин сам. Не случайно сегодня здесь прозвучало имя Бартака. Он очень любил музыку для струнных ударных и челестных, концерт для оркестра Бартака. И не случайно, что его дипломная работа тоже концерт для оркестра. Затем это «Лунный Пьеро» Шёнберга, «Весна священная» и «Симфония псалм» Стравинского. Вот этот круг композиторов, этот круг музыки, интонации, выразительных средств, которые занимали нас и его, в первую очередь, больше всего. И еще он очень любил рассуждать о комитасе. И всегда отмечал, что нет, у комитаса есть еще пласты, которые предстоит еще осмыслить, выявить, и что он очень много еще может дать армянской музыки. Спасибо.
Спасибо.
В общем, о надежде, что
музыка будет жить дальше. Потому что, видите, вы сегодня слышали два новых сочинения, которые не звучали. Есть еще, есть квартет, есть черный бал для симфонического оркестра, есть смешной вальс для маленькой Саши, который уже исполняли в России, в Владивостоке, а здесь еще не звучал. Так что есть и незнакомое, есть и что-то забытое. Я надеюсь, что мы еще будем встречаться, раз есть к этому у вас желание. Я очень благодарна его друзьям и ассамблее. Хотя благодарить мне немножко трудно, потому что это как бы одна семья. Семью вроде бы не благодарят. Но все равно спасибо, что они вспомнили его день рождения и устроили ему день рождения. В общем, очень хорошо.